Вот такой прекрасный супец я сегодня сделал, вермишель с томатом. Посмотрите, как это выглядит аппетитно. И к этому я на сладкое, на десерт я сделал манную кашу с киселем. А если вы желаете узнать, как я все это сделал, оставайтесь на моем канале, и я все покажу. Всем приветик, добро пожаловать на мой канал, добро пожаловать на мою кухню. Раз в неделю я делаю суп в нашем доме, и как раз получилось так, что я на этой неделе еще суп не делал. Сегодняшнее меню у меня будет комплексное. Я решил сделать куриный суп с вермишелью и с томатом. Это обалденно вкусно. И к этому на сладкое я решил сделать манную кашу с фруктовым киселем. Это обалденно вкусно тоже, у меня на канале это есть, но так как это комплексный обед сегодня, так я решил два блюда сделать в одном видео. И может быть вам одно из этих блюд понравится, и вы сделаете то же самое, или даст какую-то идею вам. А чтобы время не терять, пойдемте покажу, что и как я буду делать. Итак, в первую очередь я взял фрукты замороженные, сюда высыпал в кастрюлечку маленькую, засыпал сахаром, немножко по интуиции, еще будем пробовать на вкус, если надо еще сахар добавим. Сейчас залью я холодной водой, так, и отправим теперь на газовую плитку, пускай варится. Для манной каши я взял тоже кастрюльку, сюда я налил уже воду, засыпал сахар, заливаем молоком 3/4, примерно так, и идет на газовую плитку, и, конечно, мы должны помешивать, чтобы это нигде ничего не пригорало. В то же время на ту маленькую кастрюльку, то, что у меня там для киселя, я взял крахмал, и количество крахмала, здесь 2 ложечки, я уже насыпал сюда в чашку, то есть маленькую эту пиалочку, залил водой. Сейчас мы размешаем как следует крахмал, потому что крахмал, он оседает на дне пиалочки, и чтобы его хорошо, чтобы он пошел хорошо в кисель, образовался, нам надо, чтобы крахмал хорошо как растворился в воде. Он, к сожалению, не растворяется, вот такой вот молочнообразная масса получается. Надо время это помешивать, чтобы это не оседало туда на донышке. Это идет в кастрюльку с фруктами. Как фрукты у нас закипят, сразу это добавим. Это для манной каши. Я засыпал в манку, сахар, соль. И как закипит молоко, это идет сразу туда нам в кастрюлю с молоком. Количество манки это берется от размера кастрюльки, где вы будете варить кашу. И также количество сахара вы добавляете по вкусу, а соль добавляете для баланса. Для супа я взял кастрюлю. Здесь у меня куриные ножки. Все это уже вымотано. Я сейчас еще прополоскаю. Зальем водою. Залил водой так наполовину. Сейчас идет теперь на газовую плитку. Итак, молоко закипает, и я забыл туда добавить масло, так что ошибку исправляю, что я сейчас масло добавляю. Сейчас молоко немножко закипит совсем, и тогда мы добавим туда манку. В данный момент у меня фрукты вовсю уже тоже кипят там, курица тоже кипит, пенку я снял, но чтобы молоко у нас не сбежало, мы в первую очередь сейчас поставим дело с молоком и кашей. Как мы манку туда засыпем, поставим на маленький огонь, там можем продолжить киселем и супом. Потому что я боюсь, если я сейчас займусь супом или киселем, то у меня молоко может сбежать таким образом. Итак, молоко у меня закипело, я поставил на маленькую комфортку сейчас.
И сюда засыпаем нашу манку. Манку засыпаем постепенно, чтобы комочков там никаких не было. Засыпаем и помешиваем. Вот так. И сейчас это у меня как вовсю закипит, и я поставлю на маленький газ. Но конфорку я уже поменял, чтобы не сбежала. В данный момент обязательно помешивать, иначе у вас еще могут комки образоваться. Я поставил на маленький газ теперь и еще помешиваем. И дадим так минут 5 покипеть. Каша становится густой, посмотрите. И комочков даже нету. Очень хорошо. Это манка, то, что у меня, это очень мелкозерновая. По сравнению с крупнозерновой манкой, эта манка готовится очень быстро. Мне кажется, что моя каша уже готова. Сейчас я попробую на вкус. И можешь выключать газ, наверное. Сейчас. Каша у нас готова. Все. Я выключил газ. Пока она кипит, немножко помешаю. И оставим. Теперь займемся нашими фруктами здесь. Как видите, фрукты хорошо кипят. Сейчас я тоже попробую на вкус. Потому что сахар я добавлял сюда на глаз. А сейчас мы попробуем, посмотрим. Так, на сахар тоже достаточно. Получается очень вкусно. И сейчас, в первую очередь, мы размешаем наш крахмал как следует, чтобы получилась однородная жидкость, как молоко, без всяких осадок. И зальем туда кисель. Так, заливаем в кисель, помешивая наш кисель. Вот так. Дадим 5 минут покипеть, пару минут покипеть, и тогда выключаем газ, и на этом у нас кисель тоже готовый. Обязательно тоже помешивать, чтобы не было комков. Чтобы была однородная масса такая. В английском языке нет слова кисель, и это считается как жидкое желе для них. И сейчас пару минуточек покипит это у нас, и да, мы выключим газ. А теперь мы можем заняться нашей курицей. Курица вовсю кипит, газ уменьшил. И сейчас мы туда добавим. Здесь все, что мне понадобится для супа, я уже приготовил. Сейчас в первую очередь мы туда добавим лук. Сразу же добавим морковку. Куриные кусочки были маленькие, как вы видели, так что готовится это очень быстро. Так, и теперь это отправляем в кастрюлю с курицей. И сюда же сейчас добавлю горошек перца. Так, и сюда и сразу же подсолю я. На глаз. Много не буду, потом мы еще попробуем на вкусовые качества, если надо, то еще подсолим. Накроем, пускай это у нас теперь кипит. Так. Итак, в суп я хочу добавить пару помидор. Я думаю, что это даст очень хороший вкус нашей вермишели, которая готовится только считанные минуты. 3 минуты вермишель будет готова. Вермишель мы добавим в самом конце. Так, томат, что я сделаю? Мы надрежем немножко вот так. И отпустим сейчас томат в кастрюлю с супом, то, что у нас готовится. И дадим пару минут провариться. Потом мы вытащим и снимем кожу с томата. Потому что это такой суп, что нам кожа туда не нужна, она будет нехорошо. Это у нас кипит, и дадим пару минут покипеть так томату.
Пока у нас томат там готовится, я быстро порежу нашу картошку. Картошка здоровая, большая, так что я только 2 большие картошки взял. И порежу мелкими кубиками. Вот так. Немножко пускай суп поварится, потом отправим картошку, и там еще порежем петрушку с укропом. В данный момент мы вытащим наши томаты и попробуем снять кожу. Кожа уже отходит, посмотрите сами. Так что очень хорошо. Так. Накроем, пускай немножко это покипит, а мы потихонечку попробуем снять кожу отсюда. Снимается очень легко. Вот так, кожку, тоже жопку убираем. Итак, эти помидоры, то, что я теперь нарежем долечками по-крупному и отправим туда в суп. Они разварятся тогда. И также я чуть-чуть добавлю сюда томатной пасты. Она больше будет концентрированная томатная. Потому что сейчас зима, помидоры еще не такие. Совсем чуть-чуть томатной пасты. Так. И это все можно теперь отправить туда в суп. И пускай кипят. Итак, супец у нас красиво кипит. Посмотрите, какая прелесть. Очень хорошо. И теперь я попробую на вкусовые качества. Совсем чуть-чуть соли надо. А так обалденно вкусно получается. И теперь мы сюда добавим нашу картошку. И дадим покипеть минут 15 до готовности картошки. Тогда добавим вермишель и зелень. Из зелени я буду пользоваться немного петрушкой и немного укропа. Сейчас я как медленько все это порежем. Пойдется в пиалочку, и там мы уже добавим в самом конце. Вот так. И мы встретимся минут через 10. Как надо добавить нашу вермишель туда в суп. Кипит, картошка у меня сварилась. И пора добавить нашу вермишель сюда. Вермишель варится только считанные минуты. Мы сейчас добавим вермишель, пару минуточек покипит, можно будет выключать газ и через минут 10 подавать на стол. Совсем чуть-чуть вермишель. Помешаем. И дадим пару минуток покипеть так. Итак, выключаем газ. Ну, вот такое у меня сегодня художество получилось. Посмотрите, какая прелесть, как аппетитно этот супец выглядит. И к этому, конечно же, я сделал на десерт сладкое блюдо. Итак, сегодня с вами поделился еще одной идеей на обед или ужин. Суп куриный томатный с вермишелькой. Это обалденно вкусно. И к этому, конечно, сладкое решил сделать манную кашу с киселем фруктовым. Я думаю, что, посмотрев это сегодняшнее видео, я вам дал какую-то идею сделать то же самое, если вы давно это не делали. Или сделать то же самое, если вы такого никогда не делали. Попробуйте. Попробуйте, и я надеюсь, что вам понравится тоже. А на этой аппетитной ноте хотелось бы попрощаться, пожелать вам самого наилучшего. Всем крепкого здоровья, всем мирного неба, приятного аппетита и